Сегодня я вам покажу интересный баг в Schoolboy Run Away в метели, там, где мы играем в компьютере. Вводим пароль. Кто не знает, какой пароль, я рассказываю. Андрею плюс год рождения, то есть 2002. Если мы посмотрим на его фотографию, то там будет сколько ему лет и когда эта фотография. И нам надо математически посчитать, что там будет. Точнее, какой год. Итак, для начала нам надо выбраться из клетки. Это мы сделали. Потом, грубо говоря, сожрать доширак. Ням. Итак, берем молоток и делаем звук, то есть разбиваем стекло здесь. Все, теперь нам надо спрятаться в клетку. Ну, как бы можно немного не так, но я делаю так именно. А вы досматривайте до конца это видео, чтобы узнать, что будет с изучением всей игры, то есть игру Метель. И да, вы будете в шоке, ведь там не только одна глава спрятана. Там спрятано еще много карт небольших. А тем временем мы сделали ошибку и нас ударили током. О, нас даже и словили. Но все равно мы появились не там, где должны появиться. То есть прикол в том, что нам надо открыть. Опять. Нет. Давайте молоток лучше возьмем. Значит, разбиваем стекло. Жрем доширак. Прячемся в клетку. И сейчас будет прикол, потому что сейчас баг сработает. Итак, а у нас он пришел, замечает доширак. Заметил? Кто сожрал мой доширак? А я просто иду. Надеюсь, сработал. Пожалуйста. Да. И мы появились тут, пока у нас клетка закрытая. Так что он нас не замечает. Потому что мы закрыты в клетке, и по сути мы должны были оказаться в клетке. Но это супер баг. Теперь мы разбиваем. Доширак не жрем, потому что тогда получится так, что тебя он током шадарахнет, а ты через клетку у тебя ток этот передастся. Я не знаю как. Ну, короче, делаем вот так. Молотком разбиваем и ждем, пока он придет. А он пришел, и нам надо подождать, пока он начнет уходить. Мы сожрали его доширак, но он не замечает. Не знаю, как будто мы в клетке сидим. И он идет туда, но мы туда не можем попасть. Мы можем только вот сюда попасть. Итак, мы дошли до главного бага. Вот он. Как раз таки мы можем сейчас исследовать карту. И это там не 2 комнаты с лифтом. Это целая карта. Самое удивительное, что в некоторые комнаты мы реально можем пойти. И даже увидеть зайца, где он становится. Вот он, видите? Заяц вот тут вот становится. Но мы хотим исследовать карту, то есть что тут есть вообще. Например, пойдем-ка вот сюда нельзя. Да. А сюда можно? Сюда тоже нельзя. Не, можно. Значит, погнали исследовать вот это вот. Тут не предусмотрено, поэтому здесь мы не увидим сильно ничего интересного. То, что просто мы можем заходить в комнаты всякие, смотреть их. Возможно, это новые обновления будут там. Но это, я не знаю, я не играл никогда в Метель. Поэтому я не знаю, может это связано со следующими главами. Но что еще интереснее, что мы можем ходить по карте и смотреть еще на вышки всякие. Может еще какие-то баги найти. Этот баг фантастический, и я думаю, еще никто не нашел его. Один я его только нашел. А мы пока идем к какой-то вышке.
Значит, на нее забраться нельзя. А почему? Алло. А чё нельзя забраться? А, она не предусмотрена для игры. Мы же в игре не хотим забираться на вышки. То есть то, что мы проходим одну главу, и это демо-версия, и дальше нас не пускают. Поэтому мы не должны видеть всего этого. Но прикольная карта. На самом деле вы можете видеть, куда мы можем попасть. То есть вот в эту комнату еще можем, в эту тоже можем. Там дальше будет стена с лифтом. И туда мы попадаем. И, короче, потом уже все. Значит, куда мы попали? И да, из-за того, что не предусмотрено то, что мы будем заходить в эту дверь, то есть мы не должны заходить в эту дверь, нам пишет заперто с другой стороны. Хотя, видите, что замка здесь никакого нету. И открыть эту дверь нельзя. Поэтому мы продолжаем дальше изучать карту. Тут еще одна сторона. Сюда мы можем попасть. Вот в эту локацию не можем. О, мы через забор перешли. Прикольно. Туда мы почему-то не можем попасть. Хотя очень хочется посмотреть, что там. Может, это пригодится для какой-нибудь игры. Просто пока мы в клетке, мы просто сейчас как будто невидимки. И пока мы заперты. Игра думает, что мы невидимки. А еще сюда нельзя попасть. Я еще раз хотел зайца показать. А вон там, видите, торчит немного. Ну тут опять заперто. Вот он спускается по вот этой дорожке, получается, и идет вот сюда вот. Ну это чтобы было далеко, и вы успели все сделать. То есть еще прикол в том, что мы его не должны видеть, но мы его видим как NPC, который ждет, пока мы громко звеним. Ну, пускай ждет это NPC зайцем. Я не знаю, как его на самом деле зовут. Но, допустим, пойдем куда-нибудь опять сюда. Или не. Лучше я скриншотик сейчас сделаю, короче, крутой. Чтобы сделать игру. Опа, так. Окей. Еще один, я думаю, можно заскриншотить. Итак, мы еще один скриншотик сейчас сделаем. Возможно, это будет обложкой. Ну все, так. Мы поехали пока. А как, кстати, вернуться, чтобы сделать так, чтобы мы сейчас, короче, ой, меня перекинуло в полную версию. Сейчас оказались у себя обратно в клетке. Значит, никак, потому что мы, даже если сделаем режим сна, давайте попробуем это сделать. Режим сна. Теперь нажимаем на клавишу пробел, и мы заходим. Метель играть в демо-версию. И у нас обратно. А вы скажете: Арбузик, а чё ты не делаешь выключить полностью компьютер? Тогда он точно выключится и будет все норм. То есть окей, то есть типа то, что все нормально, все наладится. Ну вот, я при вас выключаю. И так. Нас, кстати, родители не будут проверять, это хорошо. Пишем. Андрев. Так. 2002 еще добавить. Итак. Заходим. Допустим, в метель. Играть в демо-версию. Давайте. И у нас обратно.
Но есть один способ, как вернуть. Для этого нам надо выйти из компьютера. Так. Я вроде ни разу не попадался, ведь верно? Значит, идем. К бате. А ну стоять. Попался. Так. Давай бегом вокруг дома. 3 круга. Побежал. Я не буду бежать. Ну и что ты мне сделаешь? Чё смотришь? Беги. Ну, ладно, побежим, давайте. Ну, я немного туповат, поэтому бегу вокруг тебя. Ну, ты понял, да, бать? Вот я бегу вокруг тебя. Бежать, я сказал. Так я бегу. Алло. Я же бегу. Бегу. Так. Подальше отойдем от него. Он просто смотрит телек, а тут на улице нельзя же посмотреть телек. Все. Я не намерен больше терпеть этого. Ну беги. Еще и мать позовем. Давайте. Сейчас только подойдем к собаке. Так. Да, мы половину времени играем в скулбой, половину в метель в скулбой. Хотя мы все равно играем в скулбой. Что за логика? Что? Это шум с улицы? Ну да. Собака лает. У меня, конечно, звук не записался, поэтому мне пришлось записывать в монтаже. Так, поэтому... О-о, мама, не надо. Батя там быстрее бежит, мне кажется. Сейчас мы проверим это. Сейчас. Мы все равно попадемся сейчас. Кому-нибудь. А чё? Мы ж не попадались, алло. Ну, короче, теперь заходим, блин. Вторая глава. Так, в первую главу. Ну, допустим, даже на челлендже давайте. Окей. Вы можете на другой сложности, любой. Я так просто для разнообразия, насколько быстро проверят у меня уроки. Так. Не хочу делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно. Окей. Вот живи, пока ты в комнате. Никто тебя не проверит. Ты можешь играть в компьютере. А на древо. Давай быстрее. 2002. Я вернул вот эти вот кружочки. Потому что мне кажется, это прикольно с кружочками. Так. Метель. И теперь мы играем в демо-версии. И мы обратно в своей же клеточке. Ну вот, мы можем сейчас обратно. Обратно выйти, допустим. У нас заперто с другой стороны. Вот, о чем я и говорил. Не предусмотрено, что мы будем открывать эту дверь. Ну, типа, разработчики не думают, что мы вообще туда попадем. Но мы туда попали с помощью бага. Надеюсь, я был первый, кто показал этот вам баг. Ну, а с вами был Арботик. Всем пока!